Когда их не так чувствуем, не так понимаем. Но вот сейчас перед нами Божья Матерь, образ мироточивый. Пусть каждый, подходя к ней, помолится, попросит главное, не какие-то личные нужды, хотя и они бывают, и болезни, и страдания, но спасение души, покаяние, чтобы Божья Матерь пребывала с нами всегда, не только сегодня, и чтобы во всем нам помогала. We thank Father Nectari for being able to come and visit our convent. Sometimes we have visible miracles, sometimes invisible. Today in front of us is one that is visible, that has to move our faith, move our heart. And we have to come to the Holy Icon, not just with our earthly needs, but with what's most important: salvation, repentance, love for one another, love for God. So when we come up, we must ask for these things so that the Mother of God will continue to help us throughout our life and not just today. Amen. Amen.